Добрый день, друзья! Мои друзья – это категория мужчин от 16 и старше, которые самостоятельно и с небольшими затратами хотят построить что-либо в собственном доме на своем участке. Сегодня рассмотрим камин. Я назвал его Home Medium, так сказать, домашний средний, поскольку его размеры достаточно средние для категории каминов. Он небольшой, не маленький. Вот как раз будем говорить такой средний. Еще хочу сказать, что данный камин имеет функцию активной конвекции тепла. Мы об этом далее поговорим. Здесь вы перед собой видите рабочие размеры данного камина. Основание 87,5 см на 150 см. Его портальная часть – это 2,5 кирпича в ширину, 62,5 см, и 8 кирпичей в высоту, это 56 сантиметров. Это его топочная камера шириной 2,5 кирпича, 62,5 сантиметра, и глубиной 1,5 кирпича, это 37,5 сантиметров. Посмотрим виды данного камина в аксонометрии. Это вид первый, вот вид второй, вид третий и вид четвертый. Данный камин имеет дровницу достаточно средних размеров. У него очень хорошая предпортальная часть, выступ порядка 25 сантиметров. Это такое поле деятельности женщин для декорирования чем-либо. Значит, у камина, я говорил, в топочной части имеется каминный зуб. Он начинается в данном проекте с 4-го ряда. Очень важная составляющая для улучшения тяговых свойств дымоотделения. У камина есть верхняя коронная часть. На самом деле можно ее устроить и каким-то другим образом. Но это вот так вот для, так сказать, для начала деятельности. Теперь поговорим как раз об активной конвекции тепла. Вследствие того, что каминный зуб идет по наклонной части внутри, между задней стенкой и каминным зубом пустое пространство. И, соответственно, стенка каминного зуба нагревается. Здесь мы выполнили вот такие пазухи для доступа холодного воздуха. А здесь устроены вытяжные окна. Вот они, видите, с вентиляционными решетками для вывода теплых газов. Очень существенная и очень активно работающая вещь. Очень быстро нагревает помещение. То есть ваш камин греет ваше помещение не только экраном от топочной камеры, но и активно греет от задней части каминной стенки, так сказать, каминного зуба. И тепло очень быстро нагревается. В данном случае размера таких окон выпиленных достаточно для того, чтобы поступал холодный воздух, нагревался, и у вас будет очень большая конвекция активного тепла. Далее мы видим, формируется часть удаления дымовых газов, так сказать, дымовая труба. Установлен шибер, задвижка.
Дымовая труба выполнена в так называемый пятерик. Все выполнено по расчетам топочной камеры и входного окна портала. Вот такой достаточно неплохой проект камина для дома и семьи. К данному проекту я точно так же для самостоятельного строительства даю динамическую порядовку, чтобы было удобно строить. Вот первый ряд, второй, третий, четвертый, пятый и так далее. Также к проекту я, как и прежде, даю спецификацию на материалы для строительства, для просчета затрат на строительство данного камина. Обратите внимание, мои контакты, мой телефон, моя почта. Пишите, звоните, всегда помогу. Затраты вы видите практически все. Затраты на проект, стоимость его не такая уж и большая. Затраты на шамотный кирпич, облицовочный кирпич, его цена сегодняшняя на заводе в Голицыно. Затраты на кладочную смесь, огнеупорную, цементную, шибер дымоходный, герметик для печи. Это на самом деле огнеупорный герметик для установки задвижки в дымовой трубе. Картон базальтовый, это для того, чтобы изолировать топочную часть, кирпич ШБ8, от кирпича внешнего. Уголок металлический для формирования арки. И все затраты на данный проект составляют, на проект данного камина, 22 117 рублей. Это если будете строить самостоятельно. Если привлечете еще какого-нибудь недорогого печника, ну я так думаю, что за 5-6 дней, которые вы потратите на строительство данного камина, вы заплатите ему, ну, как у вас получится, как договоритесь, не так много, как это на самом деле кажется. Вот примерно в этой спецификации все указано, все видно, все достаточно понятно. Здесь затраты все в сегодняшних ценах 2018 года по московскому региону. Так что, друзья, вот такой несложный проект камина, который вы можете легко построить у себя. Пишите, звоните, всегда буду рад помочь. Ваш Владимир. Всего доброго.